Всем здрасте! И вы снова на канале своими руками, своими ручками. Сразу лайканите нам профессиональный наш с хвостиком, если не жалко, под видосиком. И подпишитесь на группу ВКонтакте. Ну, желание есть пообщаться. Всякие вопросы там желательно задавать мне. Здесь в этом месте будет камин. Сейчас делаем разметку и начинаем собирать. Короче, не знаю, как что будет. Честно скажу, не знаю, как что будет происходить, как будет сборка, потому что у нас нет ни чертежей, ничего, никаких схем, ничего нет. Просто из головы, по наитию, или как говорится, будем собирать. Опять импровизация пойдет. Да. Такая штука, что в каждом помещении своя. Сплошная импровизация. Поехали! Поехали! И махнул рукой. Погнали. Мажем сетку, короче. Да мы не колхозники, мы не дебилы. Нормальные пацаны так-то, если посмотреть со стороны, да. Многим нравится. Девчонкам особенно. В общем, сетку мы заклеили. Подсыхает пока. Сейчас наносим смесь на углы. На углы и будем клеить угол перфорированный. Саша сейчас использует древнюю индийскую технику нанесения шпаклевки. Техник очень много. Есть китайская, есть американская, канадская технология. В данный момент древняя индийская идет техника нанесения на угол. Обратная лопата называется. Не перепутайте индийская. Да, и смесь не сильно густую тут наводится, чтобы хорошо работать с ней было. Уголки подрезали внутрь, чтобы следующий стыковать тут можно было. Все, и сейчас продавливаться, и где-то у нас уровень был же. У нас где-то уровень даже был, прикинь. Точно. А мы без уровня уже работаем 2 месяца. Да. Вот это... Надо хоть стены все проверить. Лошары, блин. Мы забыли, что уровень-то есть, что надо по уровню что-то делать. Мы вклеиваем уголок ровно, правильно. Вот это подмазали. Тут можно некрасиво на первый раз оставить. Самое главное, чтобы он заклеился, закрепился правильно, ровно. И оставить на какое-то время. Когда уже схватится, потом уже это все протянуть можно, идеально вывести. Некоторые делают, я замечал, у нас там работали парни с нами.
Они начинают сразу выравнивать, это все выглаживать, чтобы идеально ровно было. Ну, примерно как вот это место, чтобы сразу загладить. Вот. Но пока они выглаживают, короче, постоянно он плывет уголок, и его надо корректировать. Вот все. Уровень по уровень. Поставили, посмотрели. Если что-то не так, прямо уровнем, допустим, давим на тот угол или на этот, выравниваем, короче, уровнем. Все, оставляем. Хотелось бы нам его до финиша довести. Блин, потому что есть мысли, есть идеи. И финишно заснять, что получится. Но, к сожалению, мы не будем делать финишную отделку. А так в планах было обделать. Огурцами с помидорами. Конечно, у тебя бы на угол бы оделся. Распылитель хорошо получился бы. Пришлось бы тебя сразу подтаскивать к камину. На колени стоять. И растапливать, разжигать. Разжигать. Может, или носить сразу. Камнем декоративным хотели отделку сделать. Ну и там мысли были. Декоративно, тут лепнину по периметру. По вот этому можно лепниной заделать. И низ также вот этот карниз. А тут все камешки. Охеренно, блин, Вася. Но, ну, возможно, мы придем тут еще работы делать. Нас хотят нанять, это уличные работы, потом летом, когда... Если что-то будет сделано и нам допустят сюда заснять, мы постараемся показать вам. Ну все, пока, у меня телефон звонит. У меня зазвонил телефон. Кто говорит? Не знаю.